А здесь угу. Это, в эту сторону она влетела в эту да, стену? Да, да, ну окно тут было вот так же самое. Угу. Раз, два, три. И вот она влетела, завалила стену. пострадала и то помещение. То складская было, так? Не, ну она стояла закрытая, да. Стояла угу. закрытая, там ничего не было. Шахет пролетел в 22.15 здесь. Пролетел с той стороны. В окно розвалив стіну і горел в торговому в твоєму залі. Він залетів прямо в магазин. Прямо в магазин. Чи був во вибух, що одразу запалилося все? Ну, говорять, що був взрив, ну да. так, і оно горіло. Як ви дізналися, що це саме у ваш магазин? Позвонили знакоми, друзі, сказали, що магазин. Я зібрався, приїхав, пожарний ще не було. Приехала пожарная, три пожарных тушили, ну очень, очень ну, сильный пожар. Ну, сгорело все имущество, все холодильники, ну все. И, ну, как бы, живой один кабинет только остался, и все, потому что он даль, самый дальний, и он остался целый. Все, все сгорело, ни товара, ничего нет, ну, все продукты и все. Какие сдали планы? Плануєте відновлювати или уже закрывать? Ну не знаю, будем смотреть, uh -huh. ну, как быть дальше. Понятно, но ну, это бизнес вот сейчас его нету.